Жителька мікрорайону нашого жителька замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Ні, сьогодні ми на концерті групи. Тік. Сьогодні програма Студак в національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова вищий навчальний заклад 4 рівня акредитації. Будучи заснованим ще 4 грудня 1834 року, назва вузу неоднократно змінювалася. Проте лише в 1993 році інститутові було повернуто всіма знайоме ім'я видатного українського вченого енциклопедиста борця за вільну українську школу Михайла Петровича Драгоманова. За даними журналу «Деньги», цей виш посідає п'яте місце в рейтингу роботодавців України. Ще ми його і вітаємо. Відомими випускниками даного вузу є всесвітньо відомі брати Віталій та Володимир Клички та політичні діячі, колишні президенти України Віктор Ющенко та Леонід Кравчук. Але на жаль, з плином часу і розвитку інновацій, освіта помало переходить в онлайн-конференції та брифінги, зміняючи всіма улюблені уроки, потерті парти та нездані книжки. Как ставятся до этого студенты, ихние аргументы и думки? Далее в сюжете. Вова, тебе слово. Философы, культурологи и педагоги. Это далеко не полный список специальностей в МПУ имени Драгоманова. Как проходит процесс обучения в этом вузе? На этот вопрос могут ответить только студенты этого университета. Я Маринка Люба, я учусь на первом курсе э, иностранной филологии, японский, английский язык. Так, Маринка или Люба? Маринка Люба. Это фамилия. Через дефис? Нет, это фамилия нет. и имя. А, чё, а, а почему именно, да, почему все-таки педагога профессии выбрали? Я хотела изучать языки, вот, и господи. И господа? Нет, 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 нет. Солонадора, студентка противокурсу института внезапной филологии. Видите ли вы карьеру в будущем учителя? Ну, честно, не хочу быть учителем, хочу переводчиком быть. 36 тысяч студентов у вас учится, это очень много. До вас, до вас ми були пну, там 5500 еле-еле набралось. З чим это связано? Ну, я думаю, перш за все це національний бус і досить добро знання дають, на, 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 наскільки я знаю, на всіх факультетах. І я знаю, у мене і друзі на історично навчаються. Досить добрий вага ж знань, щоб потім влаштувати якусь кар'єру. Вас він знімає? Хто? А, ні, ви що? Це ж ми только тренуємо. Вы любите Люблю. Каких? Ну, маленьких. Ну, ну в смысле, мне интересно с детьми общаться. Интересно с ними работать, общаться. Да, у меня нету к ним отвращения, как и я. Они меня не пугают. Вот, допустим, маленький мальчик в седьмом классе говорит, Любовь Сергеевна, а вы, извините, страшная просто, как ужас. И кинет вас бумажкой. Ты что вы сделаете? Вызову родителей в школу. А физическое насилие? Ни в коем случае. Скучно. Кстати, говорять, що у вас достатньо достаточно, які там за 70. Ну, так, да, є багато таких викладачів, але я думаю, це. Ну, Маразму у їх нет. ні. Ні, це, це зовсім не стоїть на заваді. Нам навпаки, на, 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 на в них великий багаж знань і великий досвід, і цим вони можуть поділитися зі студентами. Набагато більше, ніж ну, молоді викладачі. Це дрався. Це нормально, вони себе ведуть і взагалі завжди намагаються бути прикладом для нас, Самі не курять на балконах. Ну і я думаю, це вони подають гарний приклад. The biggest difference I've seen is the size of the campus. Um, here there's a lot of, um, There's a lot of different universities in one city whereas in America the uh, usually one city uh, contains in one university um, and usually a city is popular for a certain university and the campus usually uh, takes up a few blocks mm -hmm. that's been the biggest difference I've seen well the monuments we were here for victory day mm -hmm. all the monuments um, to world war ii and that kind of thing uh, really interesting and really pretty um, also we went to shevchenko opera house mm -hmm. and we went and saw swan lake and it was beautiful so it's a very beautiful city oh yeah we went to crimea uh, we went we hiked through crimea uh, 50 kilometers mm -hmm. in four days mm -hmm. And um, hiked all the way to the coast, and we saw some of the monuments there. Uh, a lot of the naval mm -hmm. monuments from World War II, and um, uh, yeah, a lot of that stuff is was very interesting. У нас репортаж про драгоманного студента, и мы и мы делаем статистику. Вот где они чаще всего берут покушать? Вот у вас они берут, например? Мы Мы, потому что хачапури делается они как? Жарятся в угу. А мы заправим их мясом и печем духовочки. Это какой рецепт? Украинский, да? Или... Да, это вот. мы так придумали с женой. Да, кстати, очень хороший. Очень Хотите хороший. Попробовать? А? Хотите попробовать? А мы потом уже. Мы только просто приехали еще. Ребенька, вот, вот, то, и... что, одно. вот Я говорю, хотите попробовать мой товар? Запросто дам. Ну давайте. Пожалуйста. Чтобы девушек много, да, я замечаю. Был бы я, помоложе, я с ним был так, Ну так могу ну, пошутить, как дедушка, и все. тоже ненавидите детей. Еще, еще не дай бог на уроке обгадится. Вот что вы будете делать? Верно, я попрошу его убрать или что-то как, как, как он наберет? Он сидит, он начнет еще в одноклассников бросаться. Нет, он зависит от возраста. С младшим школьным возрастом, в принципе, дети таким <laughs>, не маются, скажем так. Нет. Как бы они уже приучены. <смех> <смех> а вот чем вам, допустим, старшие классы не нравятся? Они же адекватные вроде бы, знают, что хотят жить. Ну, с ними классы, можно еще работать. Вот это как раз и проблема в том, что они знают, чего они хотят, и их а, тяжелее убедить в чем-либо, потому что они уже имеют свое мнение, свою точку зрения. Ну, они хоть, они хоть не гадятся на, на уроках. Да, это, наверное, единственный плюс. Хотим вас, мы ходим по дорогам...